Городок в Тюменской области с труднопроизносимым и трудно запоминаемым названием Елуторовск. С этим местом связаны имена многих декабристов. Басаргин, Враницкий, Муравьев-Апостол, Оболенский, Пущин, Черкасов, Якушин. Все они находились в этом городе в ссылке задолго до революции. Расцвет тогдашней культурной жизни города связан с их именами. В Елуторовске мы посетили издательство местной газеты «Елуторовская жизнь». Газета основана в начале 20 века. До революции она называлась «Елуторовская жизнь», после революции «Ленинский путь», а после развала Советского Союза вернулась к своему историческому названию. Со времен СССР в издательстве сохранился советский способ изготовления газетной продукции. Все типографские станки исправно работают уже много десятилетий. Да, до сих пор вот мы печатаем как раз вот их, что вот это такая продукция выходит из-под этого станка. Ну, вот так укладываются буковки, строка за строкой зажимаются, и вот уже готова матрица, чтобы можно было печатать. До сих пор типография сохраняет вот это все наследие советских времен. Здесь вот все эти комплекты букв на разные шрифты. С сотрудниками газеты мы поговорили о Ленине и о том, нужно ли его захоронить. Когда стали известны ряд документальных свидетельств, то отношение-то, естественно, позолота померкло у вождя всех времен и народов. Но труды мы штудировали в студенческие годы. Но тем не менее, когда смотришь и видишь документы, которые говорят о том, что именно Владимир Ильич Ленин оказался инициатором и организатором в мире первых концентрационных лагерей в 18 году. Это было, и никуда это не денешь. Когда многие другие вещи, которые можно было обойти, они были большевиками во главе с Лениным приняты, что привело страну чуть ли не к хаосу и к большой яме. Когда его лозунг «Превратим войну империалистическую в войну гражданскую» — это что? Когда брат на брата пошел. Да. Это его заслуга, простите. Мавзолей надо закрыть, Ленина перезахоронить, как полагается, по христианскому обычаю. Судьбу мавзолея, но пусть решает Московский градостроительный совет, пусть архитекторы скажут, потому что творение Щусева вписалось в ансамбль Кремля, оно стало неотъемлемой частью площади. И если его сейчас убрать, то что будет на площади? Это надо продумать, что будет с трибунами, которые там есть. И, в принципе, само нахождение мавзолея, оно пусть он будет, как памятное место, а товарищ вождь всех времен народов захоронен на кладбище в Петербурге, как того просили его родственники. Я, конечно, считаю, что надо похоронить. Единственное только, что как памятник Сбарскому, который придумал вот этот способ мумифицирования, этот доктор Сбарский, а чисто с точки зрения христианской, я христианка, я из семьи православной, где священники там у нас были, я считаю, что, конечно, любой человек должен быть захоронен, если он, конечно, православный. Ну, Ленина, наверное, трудно назвать православным, потому что там столько крови, Бог его знает. Но по отцу он все-таки человек православный. Мне кажется, по человеческому обычаю он должен быть похоронен. Но это вот мое такое консервативное. Меня не волнует, что он там лежит. И как бы я не считаю это главной проблемой нашей страны. То, что там нет, даже не тело, я даже не знаю, какая там мумия. Я видела мумии, положим, в Египте, в Тарту там. И, конечно, это не та мумия, но это просто восковое что-то лежит. Причем я была в советские времена, когда мы трепетали, ах, мавзолей. На меня не произвело впечатления вообще совершенно никакого.
Но это вы были, а все-таки там треть еще не были. Да. Вообще Не все знаю, были. мне кажется, это вообще ни к чему. Зачем этот фетиш? Похоронили и похоронили. В конце концов, горя было столько, что за эти 80 лет советской власти. Я сегодняшнее время и ностальгирую по тому времени, но не потому, что мне так хочется туда, просто потому, что я в то время была молодой. А так, конечно, оно было циничнее сегодняшнего. Сегодня, конечно, деньги на кону, но оно было цинично по-своему и не меньше, чем в сегодняшнее время. И не верьте тем, кто говорит, все время было здорово. Для нас Тюмень была интересна в первую очередь одним событием. А связано оно вот с этим зданием бывшего реального училища, а ныне сельскохозяйственной академии. Когда, значит, началась Великая Отечественная война, срочно тело Ленина нужно было вывезти из Москвы. И подобрали для этого город Тюмень. В то время он был небольшой, захолустный городок. И на спецпоезде специальный состав привез и офицеров охраны пост номер 1, которые были в мавзолее, и сотрудников лаборатории Избарского, которые занимались сохранением тела Ленина. В этом здании, значит, в этой комнате создали все условия, в каких Ленин находился в мавзолее. В этой комнате, да? В этой комнате, да. И как бы и температурный режим, и влажность, и освещенность. Все это было как будто у него был это второй мавзолей. Долгое время не разрешали писать об этом факте, поэтому многое забылось. И уже потом журналисты начали вспоминать, писать. Здание строго охранялось. Как привезли тайно, так тайно и привезли. А скажите, пожалуйста, сейчас идут такие разговоры все-таки о том, чтобы захоронить Владимира Ильича Ленина. Вот ваше какое мнение? Ну, в то время нормально о нем, к нему относились. Это сейчас негативно как-то, а тогда все нормально было. Ну, то есть у вас, вот в вашей семье после 26 октября 2017 года ничего не поменялось? Или как-то поменялось в какую-то сторону? Да, можно сказать, не поменялось. Строительство Транссибирской магистрали способствовало развитию и процветанию Тюмени. До 1922 года город был центром Тюменской губернии, а затем потерял свой статус и долгое время был одним из городов Омской области. Когда в Тюмень было эвакуировано тело Ленина, города не было даже на географических картах Советского Союза. Но когда в 1944 году было принято решение вернуть тело в Москву, Тюмень вдруг снова стала крупным центром, вновь появившейся на картах Тюменской области. Сейчас даже не помню, кто такой Ленин, многие. Как бы ни было, все равно Россия считалась державой. Пусть мы там бедновато жили, но мы все одинаково жили. Как-то не чувствовали, что вот я беднее, ты богаче. Как сейчас. Да, как сейчас. Раньше как-то все наравне были, все бедные. Конечно, и разговоров всяких и плохих было, но для нас он все равно как идеал. Мы-то, например, не слышали в свое время плохое о нем, всегда только Да, хорошее. да, это вот Равняйтесь сейчас, на него. сейчас уже как бы поднимают вот всякие темы и плохого говорят. Ну, с одной стороны, это хорошо, Но когда для идеал есть нас-то какой-то. он все равно был идеалом. Еще мы посетили популярное в Тюмени туристическое агентство и поговорили с экскурсоводом Колей. Ленин – это фигура number one в 20 веке. Моя точка зрения, Ленина надо вернуть в Тюмень, если его совсем хотят вынести с Красной площади. Хотя я считаю, что его нельзя оттуда выносить, потому что это уже объект, туристический объект, понимаете? То, что там Ленин там, никто уже не выходит массово с красными флагами на улицу, но также люди, которые охраняли его в Тюмени, до сих пор живы. Уже там очень пожилые, старые, да, люди, которые были там в 17-16 лет в конвое, они еще до сих пор живы, вероятно, потому что документы не все открыли. Часть документов в конце 80-х годов открыли. Вот. Но это вообще же мега факт, потому что фигура номер 1 20 века лежал у нас здесь, его тело лежало тут у нас 4 года.
Потому что немцы, у них же номер один, чтобы внести дестабилизацию в советские войска было, выкрасть тело Ленина, уничтожить его. Это же, блядь, злейший враг, он хоть и труп, но злейший враг Гитлера, понимаете? Уничтожить нахуй, убрать этот труп вообще, блядь. А где он? А хуй его знает, а он в Тюмени. Блестящая, массивная набережная реки Туры, на берегах которой стоит Тюмень, хранит свои секреты. В одном месте на этой набережной сохранилась прореха в ее благоустройстве. Во времена сталинских репрессий здесь расстреливали политических заключенных. Воздух на этом месте будто становится вязким и плотным. Говорят, что по ночам земля здесь становится мокрой от слез.